дикой природы. Следы на снегу. Только взгляните на эти красивые следы на снегу. Вот мои следы, и вот Бениты, а вот отпечатки лапы Изи, а здесь Скипа. Уху! Интересно, а кто оставил эти следы? Они не принадлежат никому из нас. А значит, это тайна, и есть только один способ ее раскрыть. Друзья, настало время исследовать. 1, 2, 3. 4. Давайте исследовать! Исследователи, привет всем вам! Мисс Салли! Привет. Привет! Мисс Салли! А я думала, вы будете играть в снегу в такую чудесную погоду. А мы играем в детективов. Нам нужно разгадать интересную загадку. Кто оставил на снегу эти следы? Может, эти следы оставило вон то рыжее животное? Ух ты, лиса! Мне очень-очень нравится пушистый рыжий мех. А почему она так прыгает по снегу? Она играет? Скорее всего, лиса услышала и учуяла в снегу мышь. Лиса не видит, откуда точно идут эти звуки или запах, так что она быстро прыгает по разным местам, надеясь, что обнаружит мышку. Вперед, детективы! Давайте взглянем на отпечатки лап лисы. Постой, Бенита! Лисы очаровательные, но они все же дикие. Подождем, пока лиса убежит. Вот, теперь лиса убегает. Похоже, она за кем-то гонится по снегу. А вот и следы ее лапок. Вот, на отпечатке хорошо видно подушечки. Давайте теперь сравним следы лисы с таинственными следами. Посмотрим. Ну что, исследователи? Следы совсем не похожи. Наше таинственное животное точно не лиса. А кто издает этот звук? Мои зоркие совиные глаза замечают кого-то вон на той горе. Я вижу что-то черное. Но кто это? Не волнуйся, Сэмми. Мое снаряжение со мной. Этот бинокль поможет тебе разглядеть то, что далеко. Спасибо, Скип. Ха-ха! Детеныш медведя. Он играет в снегу. Уху! Ой-ой-ой, не падай! Детеныша медведя называют медвежонком. Играя, он исследует мир вокруг себя. К тому же его тело становится сильнее, когда медвежонок бежит или карабкается. Ага, я буду много играть, чтобы стать сильнее. Рррррр. Игры могут помочь тебе стать сильнее, Сэмми. Но играть еще и весело. А теперь дай 5. Надеюсь, что этот медвежонок не слишком устал играть на горе, ведь теперь ему вместе с другим медвежонком нужно на нее взбираться. У медведя есть когти, которыми они цепляются и подтягиваются. Я бы хотел взглянуть на отпечатки лап. Изи, слетай туда, где карабкались эти медведи. С помощью камеры на этих наушниках мы увидим то, что видишь ты. Нет проблем, конечно, я полечу. Изи, не мог бы ты чуть-чуть увеличить изображение, пожалуйста? А теперь сравним медвежьи следы с загадочным отпечатком. Они совсем не похожи друг на друга. Так наше таинственное животное не медведь? Уху! Я вижу каких-то животных на другой стороне горы. Подлечу поближе и посмотрю. Уху! Эти животные оставляют много следов на снегу. Хвалю за внимательность, Изи. Это снежные бараны. Ясно? У того барана у подножья холма большие рога. На концах ног у снежных баранов есть копыта. Эти копыта помогают баранам перемещаться по скользким снежным склонам гор.
Готовьтесь, сейчас вы увидите отпечатки их копыт. Посмотрим на наш таинственный след. Что скажешь, Сэмми? Они разные. Должно быть, наше таинственное животное не снежный баран. Уху! Ни за что бы не подумал, что в таком снежном месте живет столько животных. Уху! Мне очень нравится их искать. В конце концов, мы же детективы мира дикой природы. А я скунс-детектив. Снег! Он двигается. Выглядит, как будто снег движется, Сэмми. Но это заяц-беляк. Снежный заяц. Чудесная белая шкурка помогает ему прятаться в снегу. А также греет зайца в морозы. Привет, снежный зайчик. Ты наше загадочное животное. Сэмми, ты его напугаешь. Ой-ой, поздно. О, я вовсе не хотел его напугать. Ничего страшного, Сэмми. Давай посмотрим. Думаю, я уже знаю, как будут выглядеть следы зайца-беляка. Эти отпечатки в снегу похожи на твои следы, Скип. Совершенно верно. Это потому, что прыгучие лапы зайца-беляка похожи на мои. Так наше таинственное животное — это не заяц-беляк. О чем задумался Скип? А как наше таинственное животное перемещается? Кажется, у него нет копыт, когтей или подушечек. Уху! Может, оно съезжает на животе, как вон то животное. Скользящее по снегу животное — это выдра. Выдры любят поиграть. Заметно. У выдр длинные тела и хвосты, а лапы короткие. Давайте посмотрим, не выдра ли оставила те самые следы. На перегонки! Должно быть, это отпечатки подушечек выдры. А можно еще раз посмотреть на таинственный след? Конечно! Скип, ты сравнил следы выдры с фотографией? Они отличаются, мисс Салли. У нашего таинственного животного нет подушечек, это не выдра. Возможно, выдра и не то животное, которое мы ищем, но на них так приятно смотреть. Вот другая выдра, и она собирается съехать по склону холма. Она замечательно скользит. Уху! Я знаю, что значит этот звук. Прежде чем искать отпечатки других животных в снегу, нужно поискать прячущегося скунса. Давайте, друзья, найдем Сэмми! На этом белом снегу черно-белый мех Сэмми должен выделяться. И не забудьте, что Сэмми носит ярко-красный комбинезон. Вот он! Ха-ха! Посмотрите на меня, я скольжу совсем как выдра. Я хочу попробовать. О, и я тоже. Давайте все скользить. Посмотрите на след Сэмми на снегу. Точно! Форма тела Сэмми похожа на форму тела нашего загадочного животного. Наверное, такой след получился от тела нашего животного. А что это за следы по бокам? Это мои лапы. Угу. Вместо того, чтобы идти по снегу, наш загадочный зверь использует лапы, чтобы себя подтягивать. Точно так же, как вон то животное, да? Я знаю это животное. Это тюлень. Именно так. У тюленей ласты вместо задних и передних лап. Из-за формы ласт тюлени передвигаются, изгибая передние плавники и животы. Когда тюлень передвигается, задние ласты он не использует. Со стороны кажется, что ему это дается нелегко. Тюлень чувствует себя довольно неуклюжим на земле.
Но в воде, благодаря своим ластам, он превращается в отличного пловца. Что думаете? А не тюленя ли мы ищем? Есть только один способ выяснить. Давайте посмотрим на следы тюленя. Одинаковые, одинаковые! Ура! Эта тайна раскрыта. Следы на снегу оставил именно тюлень. Вы очень внимательные исследователи. До встречи и удачи! До свидания! Уху! Мы должны быть лучшие исследователи во всем мире дикой природы. Именно так. Мы видели, какие следы на снегу оставляют лисы и медведи. Кролики и выдры. И снежные бараны. Внимательно сравнивая следы с фотографией, которую мы сделали, Как и положено детективам. мы определили, что наше таинственное животное – тюлень. Я умею передвигаться по суше, как тюлень. Давайте, друзья, двигайтесь, как тюлени. Я двигаюсь, как тюлень! Еще одна загадка позади. Ура! Мы вместе разгадать ее смогли. Секретов не боимся, и с ними мы сразимся. Мы в путешествии своем легко на все ответ найдем. Ты с нами отправляйся в долгий путь, полный приключений. Мир дикой природы, мир дикой природы, мир дикой природы, мир дикой природы. А это следы лыж мисс Салли. Как думаете, куда она отправилась? Еще одна тайна. Ой, я просто обожаю тайны. Уху! Тогда вперед! Чего же мы ждем? Хи-хи-хи-хи-хи.